Доброго дня. Провіраю Капканы на пониці. На цьому тижні я їх думаю закривати. Це передостання провірка. Бачимо, що воно. Що прийшов цілий день сніг. То среди, я думаю, что сегодня мне Не побачимо як їх. Тут капкан ботаний. Ладно, я ее заниму. Ласку я вынял, капканчики поставил на место. Сказал, стоять еще не долго. Скоро буду закрывать сезон. Через пару дней. Из документации в Так, ладно, идем дальше. да Нього, конечно, вчора за цілий день суттнуло так непогано Слідів. Все немає ніяких одне лисячі. Чи... Всю дорогу бачу такі одного здалі частида. Зараз там не лиси. Кепканчик стоїть. Есть капканчик, хай стоять. И конечками тут было набегано, где было. Думал, что она придет за же. но будет не пришла. Зад и не подмажу ничего. Вот да, это Да Сегодня у нас мороз 12 градусов Да, тут тоже капчик стоит даже потягнула я то я внесла следил следов нет не прошла за тиждень час ладно я думал, что мне это придет за тиждень но она не пришла ну то рик останется. Еще пару дней у меня постоять, то буду забирать их. Попало, попадет, то попаде. Не попаде то тоже добро. На то рик будет. да. Зима, конечно, широка. не был дешевый. А последующие два месяца, конечно, давно жизнь. Дохожу до останья. капкана всю дорогу, что я шел. но следа не было. Какое-то зверо. Ни одного следа не было. Какой-то козырь еще Да, конечно. Последствия. Тайбек. Куницы. Малые эти следы, может какие-то большие новички, новичка-хошечка, да, он уже хорек побил, хорек. Да и капкан тоже с бетой. среди білий Даже не мой. З капкана с ящика с вынесло. Вот так вот. Добавлю мясо. Хай с дальше. Вот такие-то дела. Мае следив. Не Ни козы. Ничего. Ладно. Всем пока. Всем удачи. Как ты в ну,